щоб припадавав нормально, Ну, щоб був сильно строгий, ну і так далі. Добрим, умним, щоб він був красивий і, і завжди знав, що казати, вчити дітей. Прилучити добрим і приклад показувати дітям, щоб вони ну, були таким добрим людям. Стаєчий вчитель повинен бути. Просто все добре, розуміти дітей. Ну і доволі допустим, як грамотний, да, щоб вміти відповідати на всі запитання, тому що зараз діти дуже дуже наші розвинуті багато. Ну і віддавати як всі свої знання своєму учневі. Добре, щоб добре вчив. Вчитель повинен бути, по-перше, не крикливим, тобто ставитись до дітей так. Щоб вони його і поважали, але при цьому, всьому він повинен бути, як сказати, стриманим, тому що до дітей дуже часто не доходить, коли на них кричать. Вони люблять, коли, наприклад, до них добре відносяться, вони потім хочуть ще краще відноситись до вчителя. Потім вони набагаються, розуміють цю підтримку, допомогу і також хочуть стати ми добрими, добрими учнями для цього вчителя. Вчитель також повинен бути е, розумовим, тобто відповідати не лише. На чітке запитання конкретно, з яке яке стосується цього уроку. а він повинен загибто набагато далі, тобто він повинен в свою душу показати через цю відповідь, щоб дітей це зацікавило, щоб це було їм цікаво і приємно відчувати, що вони задумались не лише над цим уроком, але над тим, що ці слова можуть дати їм в цьому житті. Не знаю, бо у мене жена учитель, так що я не буду нічого говорити, ладно. на руки преподавать так как надо. Ну, справедливо, это, да, вот, вот справедливо это, да. Потому что многие учителя, вот, даже наш сын, да. рассказывает, что относится ребенок, знает, тянет руку, он а специально игнорирует. Вот несколько недель подряд просто игнорирует ребенка. Что будет с ребенком? Он, он будет хотеть учиться, и все, правда. Да. Но есть хорошие. Есть да. хорошие. Есть такие, которые... детям. Строгость тоже должна да, быть. Особенно в наше время да. сейчас этого не хватает. Да. Многие дети просто бегают по классу, там, кричат и, завожают заважают нашим нормальным. Наверное, это человек, который должен в первую очередь любить детей. Мне повезло в свое время с учителями. Вот. Мне так кажется, что вот теперь немножко другой подход. Даже не знаю, в чем, что случилось, скажем так. Наверное, это вот общая наша ситуация такая в стране. Она и на учителях, и на всех, кто бы чем ни занимался. Очень жаль, конечно, что теперь эм, ну, э, наши преподаватели уже в таком возрасте, что они уже не учат наших детей. Очень жаль. Честно сказать, не знаю. Я сам учитель, врач, педагог, но я затрудняюсь сказать. Не знаю. Я как обычно, всегда, чтобы ставилась до людей хорошо, до детей. Как нашим, то наши дулы тоже строги. Построже треба с детьми. Вони їх розуміють, звісно, але ну, треба, що строже вони до них питали. Я вважаю, що вчителька має бути доброю, а ми повинні старатися вчитися. І дуже старатися, писати гарно. І Вчителька, щоб нас завжди хвалила. Я сама вчителька, але я не стала справжньою вчителькою, бо я стала вихователькою дитячого садка. Справедливий дуже, по-перше, не злопам'ятний, по-друге. Ну, и одним словом, добрая людина повинна быть, все. О, учитель – это человек с большой буквы, потому что он как бы, ну, готовит, учит наше будущее, и потому он должен быть ну, на самом высоком уровне и самой высокой квалификации, я так считаю. Какие качества, вот вы видите? Как в нем? Ну, чтобы они любили очень своих детей, свою работу ну, отдавались полностью всей душой нашим детям. Учителька должна быть добрая. Так, как и наша. Настоящий учитель, во-первых, он должен уметь знать свой предмет, это раз. Второе, что он должен уметь, это умение преподавать. В шесть динамика преподавания, которую я изучал в университете, как бы я сам могу преподавать. Вот то, чтобы ученику было в первую очередь интересно. И второй момент, он должен понимать всех для него не должно быть ни плохих, ни хороших. Так как учили, меня в средней школе номер один, благодаря только директору я туда выпустился, ну, царство небесное Фети Михайловне, ну и непонятие ко мне преподавателей, когда я был там почти двоечником, а закончил университет культуры. Мы хорошим специалистом в первую очередь и человеком хорошим. Что еще? Ну, хорошо, ну, качество, доброта должна быть, в первую очередь доброта и общение, общаться, умение общаться с детьми. Учитель должен быть хорошим, добрым и должен всему обучать, все рассказывать и э, пояснять. Настоящий учитель, ну я думаю, что добрый, чуткий и мудрый, потому что дети настолько разные, каждому нужен индивидуальный подход. Но ну, прежде всего доброта и, конечно же, профессионализм. Каким, на вашу думку, должен быть настоящий учитель? Учитель да, равновешенный, в первую очередь. А во вторую – любить детей. Вот. И любить свою работу. Вы знаете, он, конечно, должен очень любить свою профессию. Быть ну, от природы им. Ну и, конечно, детей. И, конечно, детей любить. Вкладывать душу в свой предмет. Я из поколения учителей, поэтому мне это так дорого. Но мне запретили родители быть учителями. Я, в принципе, не жалею, но... Учителей я их труд поважаю. А чем они мотивированы? Чем? Что это очень адский труд, тяжелый.